безгрешный будет молча обожать и о любви к тебе не говорить. Имею разве право я писать и посвящать тебе стихи свои? Все телефоны снова оборву, не отвечая будешь вновь права. Я нынче брошен яблоком в траву. На мне зимует павшая листва. Ты для меня все, и родина, и женщина, и будущее. Ты прошлое мое и настоящее в режиме онлайн. И пусть звенят провода немного простуженные, и пусть не затянутся шрамы наших сердечных ран. Только тогда понимаешь, что жизнь еще лишь начинается. И так на душе от того тебе сладко, светло, что твоя любимая женщина только-только в тебя влюбляется и понимать начинает тебя и твое тепло. Без тебя мне ведь некому станет писать, потому что лишь ты моя муза. Я бы мог в тех стихах тебе порассказать о наивной воздушности блюза. Я бы мог тебе, кажется, даже напеть все, что думаю и представляю. Хоть и на ухо мне наступивший медведь ест медок за соседним сараем. И вряд ли сменит роща свой наряд. Досужие увянут разговоры. Тебе ведь тоже будет 50. Хотя до этого еще не так уж скоро. И от любовной неги, ото сна не отойду, пока ты не разбудишь. Ведь и тогда ты будешь мне нужна. И маленькой девочкой будешь. Небо наморщило лоб, посерело щекою. Капли дождя застучали вдруг по мостовой. Ты прикоснулась ко мне своей влажной рукою и упорхнула стремительно майской грозой. Капли дождя не успели поймать мои губы. Солнце смахнуло с асфальта нестойкий туман. Что это было? Огонь? Или медные трубы? Или же просто вода? Или самообман? Я всегда служил своей отчизне. Воинская должность от нее. А сегодня выкинут из жизни, словно устаревшее цевье. Но еще я понял в жизни этой. Некому меня вокруг лишить должности российского поэта. Ну а с этим еще можно жить. Так, ну тут вот не все бы, конечно. Это альманах, специфический альманах Культурного центра Советской Армии, РАК называется, московский. Поэтому тут они опубликовали такие стихи, которые они понимают. Полковнику действительно не пишет, как в песенке убогонькой поется. Хотя с любимой танцевал на крыше, и деткам где-то хорошо живется, надев парадный китель для укора. Неблагодарной родине убогой уйдет полковник в нижние просторы. Не выпросив прощения у Бога, Макара выстрел люди не услышат, и только запах возвестит о тризне. Полковнику действительно не пишут. Его заслуги там, в ушедшей жизни. И еще одно из этих стихотворений. Вам поэзия ваша к лицу, словно шарфик к балетному танцу. Я полжизни провел на плацу, или правильнее будет на плаце. А хотелось бы плыть по волнам поэтических ласковых строчек
из стихов книги по вечерам поглощать за листочком листочек и вдыхать ароматы цветов, и за бабочкой гнаться по лугу, а еще у цыганских костров небылицы рассказывать другу, в электричке лететь в никуда и кружиться, танцуя по крышам и от иния, пусть провода на морозе и звонче, и выше. Мне пришлось потрудиться за мир. Там, на северном нашем Кавказе, в моем бронике парочка дыр. Вам, наверное, об этом расскажет. Это уже не очень хорошо. Ну почему? За мной будет выступать Юрий Андреевич, он все восполнит. А красота России в куполах и в истинно загадочном народе, в тех звездах, что горят на небосводе, и в странных леворуких мастерах, и в том, что есть в ее поэтах грусть, и сила жизни, и любовь к свободе, и вера православная в народе России душу исцеляет пусть. Святая Русь болезна и велика, в ней океан блаженной красоты, погосты вдоль Коломенской версты, Христов огонь и привкус базилика. За них я пред иконами молюсь, за тех, что пишут искренние веды. Ее спасет святой букетик вербы, пасхальное яичко. Это Русь. Слезоньки дождиком омоют голову твою, сизою голубкою крыльями смахнет она тяжкую печаль, и в окно заглянет солнцем нежным, ласковым поутру, потому что сыночку, пусть дитя и выросло, маме жаль. Сердце материнское в прах не превращается, а живет, и оно, как лодочка, по быстрине мутной, в нем и плывешь. Небо, мама, спаленка, а тебе лишь молится круглый год, только потеряв ее в тихом одиночестве. Все, понимаешь? Так тебе благодарен за 8 стихотворений, за такую вот осень, где солнце и листья в ногах, за крыжовенное и такое родное варенье, и за силу мою, словно в юности била в стихах. Позолота спадет, банный пар улетучится в небо. Скоро кончатся эти мои золотые деньки, ты ответь, я в них был, а быть может и не был, и не был. И застрелится осень моя с твоей левой руки, окровавят восход гроздья горькой и спелой калины. Где лукошка, куда эту горечь неспешно собрать и смотреть вслед тому журавлиному клину и в стихах никогда, никогда не фальшивить, не лгать. Я тебе благодарен, родная, за нашего сына, за театры, за музыку, за вдохновение ветров, за то перышко, что все летит, журавлиного клина, и лететь будет даже в морозный октябрьский покров человек, Божий промысел, кровь его, тело и дело. И, наверное, Господу в вечной молитве укор, но перышко то, что с ладони когда-то слетело, не касаясь земли, упорхнет под небесный простор. Вызвался быть ангелом, храни, назвался апостолом, иди, посыпая в землю конфетти, чтобы был наш мир не так раним, чтоб ждала любимая домой после разных хлеборобных дел и благословлял свой удел, потому что счастлив с тобой. Нет на свете
ни ада, ни рая. Это мною проверенный факт. Я в бараке был счастлив, родная, а с дворцом не везет мне никак быть друг другу обычной наградой. Каждый день и друг друга любить. И судьба не покажется адом. И почти что в раю будем жить. Как город красив этим утром, в цветистом неоне реклам, ты нынче проснулась, как будто все это подарено нам. Весь город и звездное небо, его у тебя не отнять. Лети ко мне, где бы я ни был, и я тоже умею летать. Я буду облаком, рыбой, чтоб ты на меня смотрела, моя рыжеватая кошка с зеленоглазым отливом, и я поплыву по небу в самые дальние страны. Ты только любуйся мною, желай меня и мурлыкай, я стану облаком, рыбой. Сегодня солнце, видимо, к морозу. Мне не хватает рядом рук твоих и глаз, и губ, ведь жизненную прозу никак не разделить нам на двоих. Мне хочется любви твоей напиться, как в первый раз снежинок в покрова. Ты далеко, туда стремятся птицы, туда летят из строк моих слова. Развеялся твой утренний туман. Жизнь без меня, наверное, станет лучше и ярче, и уйдет самообман. И вольный ветер вновь обнимет плечи, меня развеет утром ветерок. И стану облаком, и поплыву по небу туманом у твоих лежал ног. Туманом и развеялся, как небо.